С россиянами только о войне, о чем еще с вами общаться. С громадянин Украины. Ну, а где ты живешь? Город Тюмень. Тюмень? Россия. Давно да. уехал туда. Да. В начале 15-го года. Понятно. Откуда уехал? Волноваха, знаете. Да, конечно. Ну вот. С тех мест. Ближе к угледару, можно так сказать. І тут що зарашку тупишь. Ну, я же не знал, що... что Україну предав. Ні, нікого не придавал. Я ж не знав, что ненька Україна. Послушайте. Не перебивайте, я скажу, що вас вислухаю. Я, как громадянин України, не чекав, що Україна на танках поїде рівняти нас землею. Так что я не придавал Україну. Это Україна предала меня. Я из Донецка. Ты мне что, шнягу это может, не накидывать? Не работает Из Донецка. Не работает. Ну, вы не в Донецке находитесь. Ну, ты тоже не в Волновахе сидишь, освобожденной. Конечно. А конечно, что случилось? Конечно, освобожденный. А что ж не вернулся в Волноваху? Да я, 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 а, а, а. я был там. Да, был, Смотри, значит, я тебе рассказываю. Шняга твоя со мной не прокатила. Кто давай, там тебя на давай. танках в Волновахе катал? Мне даже интересно, расскажи. Давай, давай расскажу. Расскажи. Давай расскажу. Где, Просто в каком месте ты. приехали к тебе танки 19, 19, 19, мая, 2014 года. год. Так. Вот. Ну, куда тебе Волноваху приехали на танках? Мер, между Угледаром так. и Волновахой так. приехали Добробаты. Так, на танках вот. Добробаты? БМПХи. БМП слушай, не перебивай. Ты Было две БМП Урал, с висковыми. Так. одна пушка была и так. один заправщик. Ну, давай полить. Куда? С пол третьего утра. Куда полить? По поселку. По, По Волновахе? Я ж тебе говорю, между угледаром и Волновахой. Ну, как называется я твой поселок? Волновах. Давай, как называется? Да я ж тебе не буду говорить. Как. Да ладно, ты же такой смелый, ты же в России, можно Да ладно. Уже. Да догадаешься, найдешь. Что, там Ольгинка или какой? Где ты там находишься? Да, да, Ольгинка. Ну так расскажи, какой смысл было по Ольгинке стрелять? Так ты у них спроси, их на Не следующий было такого, день, ты врешь, не же было т... такого. На следующий день они все умрут. Кто они? И кого спрашивают? К свои же вертушки перекосят. Кто умрут? Кто? Вескови, Вейскови. Военные. Ничего не, ничего не понял. Которые а кто их понял? А Подожди, хорошо, русский. Подожди, ну мы же. Диалог у нас. Кто их убьет? Ну да, конечно, конечно. Украинские войска. Для Свои чего же. своих убивать? По ошибке. По ошибке. Понятно. Нет ответа. Две вертушки. На моих глазах их расстреляли все да, ладно. Башня, башня от одной БМП перекинула да? А ты на чьей стороне был? Нет, больше. БНР. Что такое ДНФ, ты? я участвовал в референдуме участвовал Какого в референдуме референдум? давай с тобой на эту тему 2000. поговорим о, давай, давай. референдум давай. был? был где проводился? в Ольгинке в Ольгинке, в школе? или где? Да. в школе так, хорошо где взяли списки? привезли а откуда? Да нет. Так их закрыли все сразу. Да, да. ладно. Что ты врешь? Ну, чем ты, ты обманываешь? Врешь ты, списки, нет, все врёшь, сразу ты. закрыли. Что? Доказательства да. есть? Доказательства. Что закрыли, есть? конечно. Я тебе сейчас скажу, когда мы э, отдавали урны, это было ближе Хорошо. к. Хорошо. Давай, часам, окей, смотри. Предположим, были списки. Согласен. Кто угу. финансировал эти выборы? Из какого бюджета? Какая разница? Ну да подожди, покажите. так они, получается, у вас нелегитимные? Меня, меня это мало интересовало, кто стоп, финансировал. Стоп, стоп, стоп. Высказ, я высказал свое мнение. Кому ты высказал? На референдуме. Так, а может он нелегитимный был референдум? Ой, это вот ваше вот это а нелегитимное. А подожди, ну мы же ну, какая разница? Ну давай я тебе буду так на все для твои меня, вопросы для отвечать. Для для меня, для меня, как гражданина, Для меня, как гражданина Украины... Он был легитим. В смысле как? Тогда когда мы на обсудим. Тебя эту танки тему. Жрут, Может когда тебя Когда на тебя танки, когда на тебя. Да подожди хочу. про танки. Когда я про референдум танки уже. Едут, танки ты уже сказал. О легитимности уже. не думать. Все, ты рассказал. Все ты рассказал. Скажи мне, пожалуйста, что? ты э, где узнал о этом самом о референдуме? Где я узнал? Ну как? Ну, где то Я -то новости даже... так-то смотрю. Что ты смотришь? Телеканал. Новости, интернет, так. все показывали. Где, кто показывал? Конечно. По какому каналу? По каким новостям показывали? YouTube. В ютубе показывали, YouTube. А -а -а. в интернете показывали. Что показывали? Конечно. Как говорили, приходите голосовать на референдум, правильно? Конечно. А конечно. кто говорил? Ну, апреля. Ну не кричи. Да я же не Ты кричу. Вот каждый вопрос, вопрос. Да я тебе отвечаю. Ты пока апреля... как бы точно ничего не ответил, писляешь не, не кричи, не кричи, не подрывайся а ты 7 апреля Нет, я не подрываюсь Ну давай давай 7 апреля 7 апреля 2014 -го года Администрация Донецкой области Совет Донецкой области постановил о проведении референдума Могу вопрос задать Давай Кто глава администрации этой был? Да мне без разницы. Да подожди. Что то как отвечать, так тебе все без разницы. То ты прям все знаешь и по датам, а то без разницы. Кто глава? Да я ж делаю, без разницы. Да без разницы мне было. Кто там глава? Да подожди, без Может, разницы. Ты не... Может, ты голосовал не там, где надо, потому что не референдум был. У вас Но... глава Турчинов был, а должен да, быть подожди, Я же про Донецкую область. Я ж про Донецкую область. Про Донецк ну а область. я тебе то же самое, а я тебе же самое говорю. Так кто был глава вашей Но... администрации? Да, мне все равно. Я Но вы говорю. выбирали Кто этого глава. глава? Кого? Вы главу этого выбирали. Назначили. Кто назначил? Совет назначил? Кто назначил? Донецкая область. Совет, а совет Донецкой области. Какой совет? Совет Донецкой области. Что за совет Донецкой области? Что ты такое говоришь? А там были представители, депутаты, которые выбирались еще при Украине. Так они по украинским законам это все назначали. Наверное же. Я так, подожди, не, ага, не ползу, не. то есть это были украинские депутаты? Ага. Да. Давай, спросим ну, у я, давай, давай спросим у искусственного да, интеллекта. Давай спросим у искусственного интеллекта. Да посмотрим, зачем, зачем твой интеллект? Я не спрашивать, это шикарно. Я, я таких предателей не так показываю. Так я тебе, я тебе сразу все ответил, нормально. мне без Все разницы. нормально, все окей. Конечно. То, то, был? то, что надо был. знать, он знает, Реперенду, а то, что не надо знать, Реперенду он был? Не был. Знает не было. Референдум был? был. Не Все. было. Ну, это твои влажные фантазии. Нет, это твои влажные фантазии. Ты не смог мне доказать, что давай был референдум. Наберем, давай наберем. Бы давай в интернете наберем. Был давай наберем. Был? Давай я задам вопрос, хорошо? Давай. давай. Как мне вопрос сформулировать? Давай. Референдум 11 мая 2014 года ДНР. Что такое ДНР? Набираю. Дениско, Нет, набираю что такое ДНР? Республика. Давай определимся с этими самыми... Ну, я, я переведу... А потом ты, я задам вопрос, я уже приоткрылся. Давай, что такое ДНР? Донецкая народ... Я тебе перевожу. Донецкая а. народная республика. Республика. А кто придумал Великая это название? Города, да. Кто придумал это название? Я да. придумал. Когда? До выборов году. или после выборов? До выборов. Так, а как это могло быть? До выборов, выборы, Ну, набирай, до... набирай, на, набирай, набирай. Я же тебе перевел, чтобы ты понимал. Легітимний ли був референдум в ДНР згідно з міжнародним правом та позицією України, референдум у ДНР 2014 року вважається нелегітимним. Він був організований без згоди українського уряду в умовах збройного конфлікту та без дотримання демократичних процедур. Більшість країн світу не визнали результати цього референдуму. Ну що тобі ще сказати? Нелегітимний ти! Нелегітимний! Преступник. Так разница, легитимный или Хорошо. Легитимный? Давай, жил. все, окей. А Нет сказал, разницы. Сказал, нету разницы. Твой ответ, нету разницы. Смотри, давай я так просрался, скажу. Просрался. по тебе так скажу. Скажи, пожалуйста, пожалуйста про 111 статью криминального кодекса. Пусть он послушает. Статья 111 Криминального кодекса Украины Смотри, я за так скажу. Це діяння умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України. Перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Покарання за цей злочин передбачає позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. От тепер знайте це не пам'яті. Ета, помнію. Че Я тебе данные предо... Обидел, я замерел. Обиделся. Тебе нечего Данечанин, сказать. Да ну, ну тебе сгорел, же тоже нет? дорога в Донец закрыта. Ты все. понимаешь, что с тобой сделают в Донецке. тебя это вообще никак не вот. Да. вот и все. Это называется... Я не могу ответить вам ни на один вопрос. То, что я знаю, я знаю, а то, что не знаю, это не важно. Важно. Все очень важно. 111 статья. Четко определена ваша участь.